Главная проблема – долги, но наша область – одна из лучших по расчетам. Такие данные озвучил министр ЖКХ Анатолий Близнюк на селекторном совещании с главами областных госадминистраций. Продолжит Тарас Белка. Веселых праздников у руководителей коммунальных предприятий ЖКХ не получится. Пока народ будет отдыхать, они будут учить, словно перед экзаменом, динамику роста долгов, расчетов и возможность выхода из сложившейся ситуации. После рездвяных свят все мои руководители департаментов по кожному напрямку с вами свяжутся и зададут вам запытания. и скажут, Иван Петрович, а скажи, а вот министр там говорил э, о динамике э, такой-то дебиторской задолженности, скажи, пожалуйста, а как ты выглядишь в масштабах страны, ты это видел, и по разговору будет понятно, смотрели вы это или не смотрели. Запорожская область также пока среди не рассчитавшихся вовремя. Главный должник – городские теплосети. Радоваться нам нечего, потому что долгов у нас очень много. Но, наверное, приятно то, что мы сегодня в лидерах по расчету. У нас 86%. Мы слышали, что лучшая область – это 88%. Но Завтра у нас селектор, мы установили рейтинговые показатели по каждой территории, по каждому предприятию. И на селекторе еженедельно мне все территории отчитываются о том, какие расчеты. Говорить о хороших результатах расчета за год пока рано. Но каждую неделю чиновники контролируют динамику и темпы сокращения долгов. А пока в Запорожье руководители коммунальных предприятий критиковали концепцию реформирования ЖКХ, предложенную депутатом Горсовета Еленой Бондаренко, этим проектом всерьез заинтересовался Кабмин. Мало того, по словам министра ЖКХ, это инновация, которую нужно поддерживать и всему руководству региона включаться в рабочую группу. Сегодня там были у меня и мэр, я вижу, рядом сидит, были у меня представители, депутаты ваши по реформированию системы. Я принципиально, еще раз говорю, я люблю работать с теми, у кого мозгов больше, чем у меня. Так вот, те молодые люди, которые сегодня были, я сто процентов говорю, у них мозгов больше, чем у меня. И кра красивые, правильные, рыночные предложения. Поэтому позанимайся с ними и с Алиповым работайте, включайтесь в рабочую группу и будем внедрять их предложения, может быть, в пилотном варианте. В, вашем регионе. в министерстве отмечают, Запорожье возможно станет передовиком реформирования отрасли, а в самом городе тем временем продолжаются общественные обсуждения предложенной концепции.